О, вау! мы любим вас, да? Вот так мы, они хорошие, они добрые, да. Ты что, продатель? Ты что, Сами Сейчас так ненавязчиво сказал, что я ничего не делаю. Добрый день, а подскажите пожалуйста, а где здесь много собак обитает? Мы кормушки ставим. Бездомных имеете? Да. Ну, вот это вот сейчас сюда поворачиваете, через переезд и сразу плавный поворот вправо. Вот там а их тьма. Ага, понял, спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо. Думаю, надо объяснить, почему мы все-таки мы их там, где живут люди, а не, как мы думали, в наиболее отдаленных от від людей местах, потому что появилось. що собаки е, також переходять до людських поселень. Вони шукають тепло, вони шукають їжу. Ось і тому було вирішено поставити там, де є люди, там, де вони дбають про тварин. Вони укріпляють годівнички. Ось радо нас зустрічають, підказують, де є собаки, бо для людей це також велике полегшення. Братю тако спіймали, і не треба йому сюди іскрити Я траву, йому Ахо. воткнув в рот і пусть сука жреть, блин. Вот тогда не будут травить. Дуже много людей качут собак травить. Да, ну там же от не, не выберись. А я читал, надо сразу 20 кубов этого глюкозы колоть. Надо и взять. В аптеке. С лапами захват. Рагнарёк устрой тут. Хочешь киевский тортик? Тор. Поехали с нами. Да, собака, нахуя, не надо, я сейчас сам расстроюсь, блядь. Район хороший, Пускай. Лиманская тоже нормальная была, пока ее там то один захватил. Мы почти закрыли проект. Причем это реально успешный проект. А потом реально. Он, он... Я, я доволен им очень сильно. и Собаки довольные людям нравится. Здесь, потому что это, как оказалось, очень удобная штука. Просто так. Потому что он мы собачника, вспомнить, с Мирнограда. Он говорит, это реально обалденная штука. Говорит, ты вот так поставил, говорит, насыпал. Говорит, и все. И собаки едят. Особенно, когда один человек за целой улицей собак следит, ты в одном месте поставил, насыпал. Я тебе говорю, будут люди подсыпать. если бы кто тики знал. Короче, а на корм надо 70. Все, у приступ, <связать> как с байрактаром. <связать> Чего? Что -то да. ты Да палец спать ты... прибил. Больно было. Очень странная у тебя реакция на боль. Без учета, короче, расходников мы посчитали, что 70 тысяч надо на месяц, чтобы наполнить 100 кормушек. Все вот так вот проехать. Их за два дня, по сути, можно все наполнить. Мы так кучненько ставили, чтобы и удобненько, что можно прям маршрутами прописывать это все. Долучайтесь, донатьте, а мы будем ездить и наполнять. Если никто не хочет нам помочь. Вообще помогайте, блин, ездите, кормушки наполняйте. На место, когда подходят, людям всем нравится, так что мы кормушки ставим. Нам а не, да. ни одного негатива, У нас не а. монетарку, когда выдавали, больше негатива было, чем от кормушки. Я сейчас расскажу, куда еще можно подъехать. Тут вот, а следующий перекресток повернешь налево, и, и угу. через перекресток там на углу будка есть. Там бездомная собака живет уже на нас 4 года, ее угу. когда-то обидели, мы ее просто кормим угу. всем. Она даже сейчас и не подходит. Вот будто. и а будки поставить. Ну, ну можно Вот дать. дерево в этом. Работаем, работаем. Пришл, <говорит> Злой этот маленький, <говорит> Показывай, сейчас ему будут. Mm. Не дуплыть трошки. <говорит> Ладно. <говорит> раздуп... Трава ему трошки часу. Раздуплыйте хороший. Ой, смотри. Добрый, да. Я, кстати, вот там да, за мусорный, поэтому его и поставить. Ты бачишь, там? Да, там дерево, вон. Избешенный трохи.

А ночью ну, прикинь, тут 10 собак. Надо на клещи проверить. Всем. Чекай, села! Добрый день! Дивись, да. дивись, дивись. Ну, у меня хороший. Корм. Че, полетели на час в ярм? 23 минуты. <laughs> да, обиду стоим. Без пробок, нормально. Спасибо. К забору? к забору давай. Тут не жилой дом. Не бейся. Иди сюда, Не бейся. Иди сюда. Иди сюда. Ну, не, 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 иди сюда. На, на. Ну что ты, наважишься, чини? Их боже, я сподеваюсь, что это... Добродушные собаки, добрый день! Привет, привет! Привет, привет! Мы вам столько корма повезли. Давай, давай. еще одна такая, попала под машину. У а -а -а. них привычка бегать за машинами. И вот это, да, виновата, это мамка. Я ее ругаю. И она чувствует, что я ее ругаю. Слухаете, да? Ага. Какой-то оттуда пришел, принес. Я котам даю, им даю. И так кормим понемногу. Можно будет у вас это надо его, да? В подвал. Я в подвал сношу. В Дима, доме. сюда надо. А, а, а можно там оставить, да, в подвал? Да. Он был бежен. Ага. Только название. Ну да, вон и такие. Спасибо. Пожалуйста. Будем кормить. Хорошо, все, до свидания. Сейчас снова мы на покинуть. строят, ёб твою Не бойся, не бойся, хороший, хороший. Смотри, умничка, ты хороший пёс, хороший. Эй, эй, не бойся, не бейся, не бейся. Ага, ты свист любишь, да? Ну, на країні нас є кому, наприклад, лишити корм, щоб можна було досипати туди в кормушку. Ну давайте он під'єд поставити. Зможете, так, досипати? Ми повну насипали. Коли закінчиться, то треба буде досипати. Добре? З Києва. У нас один Авдієвка, другий Бахмут. Так що вони додому приїхали. Давайте виглядаем, этих тут штук 10, наверное. Да дофига, вон там только что он три штуки там видите, с той стороны. Число, видишь, тут... для них, наверное, Последние две кормушки. Мы отстрадали это. Мы их сделали, собрали, поставили, наполнили. Сотка. Сотка. 6 дней. 6 дней. 24 часа. Сереженька, это видео тебе. Спасибо тебе за поддержку, за внимание. За выигранный матч. Спасибо, Серега. А за сына за дочь. И чтобы у тебя было 10 детей. Желательно все дочки. Это уже проклен, Дима. Можно ехать? задание, что без без пафоса Подпахом.